прошлом году, в октябре, когда я готовился к этой проповеди, я уже написал приглашение, как быть пастором без слез. Бог мне говорил, измени название. Этот год будет годом пробуждения. И говорит, я даю тебе новое название. В ожидании пробуждения. И после этого я проповедовал нашим пасторам и лидерам. Я сказал им, с этого времени Бог начнет увеличивать нас, как церковь. Если вы член церкви, слово веры здесь, я чтобы вы внимательно слышали. И во время подготовки к этой конференции, я верю, что Бог мне дал ключ к пробуждению на Украине. Now, вы можете быть скептиком. Это ваше дело. Даже если ни у кого не будет, я знаю, что у нас будет. А у всех будет. Потому что я знаю, что Бог мне сказал. Я верю, что я имею азбуки эти. Но я не, если те, которые меня знают, я не из тех, которые пророчествуют пустую. Я не из тех, которые просто вот раз знают что-то. Вы увидите, что будет? Что-то будет. Это начнется в этом году. И эта проповедь сегодня есть ключевая проповедь, которую Бог мне дал для этой конференции. Но до того, как я начну проповедовать, я еще показал вам эту газету. Вы видите эту газету? Называется «Слово веры». Каждый месяц теперь мы начнем выпускать такие газеты не для себя, не для нашей церкви, а для мира. Тут стоят свидетельства, мое свидетельство, вот еще одного брата, и внутри свидетельства разных людей. Они будут свидетельствовать с фотографиями. Так что, если вы хотите, у вас есть сильное свидетельство, обратитесь в офис церкви. Мы будем снимать вас, и мы делали 250 тысяч штук, 4 миллиона. И каждый месяц мы будем раздавать бесплатно на дороге. Мы это раздадим вам в воскресенье, потому что в воскресенье все церковь придет. Первое служение в 10 утра и второе служение в 14 часов. Мы раздадим всем, кто из церкви, кто живет в Киеве. И мы хотим, чтобы каждый дом знал о Иисусе. Но я вам говорю, что я верю, Бог мне дал ключ к пробуждению. Один брат пророчествовал сегодня и говорит, что он видел видение. Где Бог ему говорит, где Бог говорит с Андрею, что закинь сеть в другую сторону. Я думаю, что это пророчество от Бога, потому что это похоже на то, что Бог говорил. Но кто из вас знает, что чтобы закинуть сеть, порой нужно затраты. Те планы, которые Бог мне дает в сердце, нужны финансы для этого. Я не делаю то, что те, которые из нашей церкви, я не часто делаю то, что я сейчас буду делать. Я это очень редко делаю. Я практически это не делаю. Но я молился Богу об этом. И Бог мне дал добро, чтобы это делать. Женщина, у кого расширение вены в этой стороне, Бог исцеляет вас. Расширение вены, ноги, левой ноги, Бог исцеляет вас. Что я хочу сказать? Каждый месяц, вы не можете тут не поверить, но это факт. Наша церковь тратит на аренды, на все $35 тысяч. Каждый месяц. Но, чтобы осуществить те планы, которые мне нужны, кроме этих денег, мне нужны еще $20 тысяч. Только чтобы закинуть сеть. Минимум. Но, в общем-то, наши растраты должны быть где-то 100 тысяч каждый месяц. Но что я хочу делать? Что я хочу сказать? Есть конкретные проекты, которые у нас есть, и которые мне нужно, чтобы были люди в церкви. Либо из нашей церкви, либо из других церкви, может быть, вообще из других городов. Если вы верите в пробуждение, которое Бог хочет делать, помогите мне. Наше пожертвование не хватит. Наше пожертвование не хватит в церкви. Нам нужны добровольцы, которые хотят просто конкретные проекты взять. Я покажу вам. Я не буду сейчас говорить об этом, потому что нет времени. Есть проекты. И если вы заинтересованы помочь, участвовать в финансировании этих проектов, которые я верю, что они приведут на пробуждение, я попрошу вас, после служения, подойдите либо к пастору Софии, запишитесь у нее,
или доске, или к любому столу объявление. Подойдите, пожалуйста, к ней и запишитесь. А потом я соберу всех вас, адрес, телефон, и я вам расскажу, в чем они состоятся. Но очень нужно, я верю, что Бог это положит кому-то на сердце. Не надо мне дать деньги. Просто платить туда, куда нужно будет платить. Аминь. Я это буду делать еще один раз. 2 раза я сделаю это пробуждение, это объявление, может быть, в воскресенье, может быть, в субботу. Слава Господу. Я проповедую сегодня на очень интересной теме. Я проповедую сегодня на теме духовное зачатие. Духовное зачатие. Я еще раз приветствую всех, которые пришли к нам на годовщину. Мы так счастливы, что вы пришли. Я уверяю вам, что вы не возвратитесь таким, как вы пришли. Евангелие от Матфея, 5 глава, 3 по 6 стихи. Давайте будем читать. Духовное зачатие. Евангелие от Матфея, 5 глава, 3 по 6 стихи. Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Божие, Царство Небесное. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. И блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Давайте возьмем этот 3 стих. Написано, блаженны нищие духом. Состояние нищеты – это интересное состояние. Во многом весь мир убегает от нищеты. Весь мир. Никто не хочет быть нищим. Никто не хочет, чтобы его или ее назвали нищим. Но мы хотим быть богатыми. Но это была проповедь, первая проповедь Иисуса, которой я изучал журналистику. И меня учили в университете, что если вы хотите знать суть произведения или книги, вы найдете либо первой странице или первой главе. Если это первая проповедь Иисуса, она должна быть важна. И есть какие-то тайны, которые закрыты именно в этой первой проповеди Иисуса. Но Иисус говорит, в отличие от мира сего, который не хочет идентифицироваться с нищетой. Он говорит, наоборот, для вас. Блаженны вы, когда вы нищи духом. Порой это плохо в духовном смысле быть богатым. Особенно, когда ты бьешь себе в грудь, что ты богатый духовно. Это уж получается плохое богатство, значит. Иисус говорит, блаженны нищие. Кто такой нищий? Нищий – это бедный, у кого чего-то нет или чего-то не хватает. В принципе, если говорить о церкви, мы во многом с вами нищие. Во многом просто нищие. Но какая разница между нищими просто такие, которые знают, что они нищие, но и что? И нищие, которые будут блаженны, о котором Иисус говорит. Послушайте внимательно. Нищие, которые будут блаженны, о котором Иисус говорит, это те нищие, которые знают, что они нищие. Я чего-то не имею. И осознают свою нищету. Осознают, что этого у меня нет. Этого у меня не хватает. Я этого не имею. Допустим, сколько людей, у кого нет машины здесь? Если у вас нет машины, поднимите ваши руки. Разве вы страдаете от этого? Кто страдает от этого из вас? Никто. Слушайте сюда, внимательно теперь. Слушайте. Иисус теперь говорит, блаженны нищие, именно не просто нищие, которые знают, что этого у меня нет, но нищие, которые знают, что этого нет у меня, и осознают, и страдают, и жаждут, и печалят об этом. Это их беспокоит. Допустим, у вас нет машины, но это вас не беспокоит. Вы на самом деле не нищие. Вы не есть нищие. У вас нет самолета.
Воно бето у вас нет. Но ви не скорбите об этом. Вы не мучитесь от этого. Вы не копаетесь в себе, что этого нет. Вы не есть нищие в этом направлении. Now, нищий, который будет блажен в духовном плане, о котором Иисус говорит, это тот, кто знает, не просто осознает свою нищету, или нищенность, или как мы говорим, нищету, но осознает и переживает за это, и хочет избавиться, убежать далеко от этой нищеты. Но, если говорить, Иисус говорит, блаженны нищие. Я не говорю, чтобы вы плакали, потому что у вас нет машины, или у вас нет квартиры. Потому что Иисус тут не говорит о том, чтобы мы были нищими в материальных вещах. Он говорит, блаженны не нищие, которые в миру. Он говорит, блаженны нищие духом. Блаженны нищим чем? Духом. Речь идет о духовной нищете тут. Нам с вами нельзя быть богатыми нищими. Духовно. Нельзя нам обогатиться духовно. Духовно, если мы хотим быть блаженными, мы должны постоянно признавать себе свое нищество и нищеты. Блаженны нищие. Не гордись, не надо ходить по суду и гордиться, что вот у меня нет машины, я горжусь, значит я нищий. Потому что Иисус сказал блаженны. Тут речь идет о духовных вещах. Now, если мы говорим, речь идет о духовных вещах, на Украине мы духовные люди. Бог говорит, блаженны нищие духом. В духовном плане, где наша бедность? В духовном плане, где наша нищета? И какое же блаженство, какое благословение Иисус обещает этим нищим? Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Но для меня это связано, это имеет значение с пробуждением. Потому что если ты, будучи на земле, осознаешь свою нищету духовно, Иисус говорит, что уже здесь, на земле, твое есть Царство Небесное. Твое есть тебе Царство Небесное. Уже здесь. Что такое пробуждение? Пробуждение – это когда Царство Небесное приблизилось к кому-то. Иисус принес реально Царство Небесного. Иисус принес Царство Божьего. Он говорит, достиглось до вас Царство Небесное. Что это такое? Пробуждение. Но если вы еще не поняли, один брат мне дал хороший пример. Это как будто ребенок, который в комнате, повязанными глазами. А возле него в этой комнате золото, торт, всякие еды. Но он не видит, его глаза закрыты. Богатство, деньги, золото, серебро. Но если его пробудят и откроют ему глаза, он пробудился. Или он спал, может быть. Лучше, если он спал. И тут в этой комнате все богатства, все есть. И если ты его разбудишь, посмотри, что возле тебя. Ага. Он пробудился, чтобы видеть это богатство. Он говорит, что то же самое пробуждение. Царство Божие здесь уже есть на земле, но мы его не ощущаем, мы его не видим. Царство Божие уже есть здесь. Иисус принес его, но оно не такое реальное и близкое, как оно было во времена Иисуса. Что такое пробуждение? Когда мы осознаем нашу нищету, Дух Святой пробуждает нас в реальности вещей Царства Небесного. Когда мы осознаем нашу нищету духовно, и когда мы осознаем и печалим об этом, когда мы печальны об этом, когда мы недовольны этому, когда мы хотим устранить это, Бог начинает пробуждать нас духовным вещам, к вещам Царства Небесного. Вот пробуждение. Блаженны нищие духом. Братья и сестры, что у нас не хватает духом? Нищеты, это значит, что у тебя чего-то нет.
Чего у нас нет? У нас есть церковь, братья и сестры. Но у нас нету покаяния. Вы думаете, это покаяние? Ерунда. То, что мы имеем. У нас нет покаяния. Если мы это начинаем осознавать. Боже мой, у нас этого нет. У нас есть здание, у нас нет людей. Катастрофа. Мы нищие в этом направлении. Помоги нам, Господь. Вот нищета в духе. Чего у нас нет духовного? У нас есть исцеление. Но у нас нет взрыв исцеления. Нет дождь исцеления. У нас этого нет. Когда ты последний раз воскресил мертвых, как Иисус. Когда ты последний раз это делал. У нас нет этого. Иисус принес Царство Божьего. Когда Он исцелял больных, когда Он изгонял бесов, когда Он явил чудеса и знамения, Он принес Царство Божье. Мы проповедуем, рассказываем о Царстве Небесного, но где действие и подтверждение Царства? Вот нищету, где мы должны ощущать. Что значит нищие духом? Это значит, я говорю, о Господи, этого у меня нет. Этого нет у нас как церковь на Украине. Этого нет у нас как церковь слова веры. Мы еще ничего не видели. Боже, пошли покаяние. Мы нуждаемся в этом. Когда мы нищие духом, мы говорим, Господь, мы еще не видели Твое исцеление, Твои чудеса. Боже, Ты можешь делать чудеса. Ты это делал в Деянии апостолов. Ты это делал для наших предков. О Боже мой, где Твои чудеса сегодня? Это значит, мы нищие в этом направлении. Блаженны. Нищие духом. Как представитель Царства Божьего, как христианин, пробуждение не придет к нам, пока мы не начнем осознавать прежде всего свою нищету. Гарантирую тебе. Тебе надо, а то ты будешь как этот вот человек, у кого нет машины. У меня нет машины, ну что, было бы, конечно, хорошо, если будет. Ну что поделаешь, не. Значит, ты не нищий. Ты не нищий. Не о тебе, не о таком человеке Иисус говорит. Иисус говорит о человеке, который видит его нищету. Этого нет у меня. И недовольный этим. Он печалит об этом. Он рыдает об этом. Он кричит об этом. Он плачет об этом. Bless you, brother Carl. Он плачет об этом. Ему скорбно, ему обидно. Вы слушаете меня? И вот Матфея говорит даже, не просто блаженны нищие духом, но я вам скажу, это начало, то, что он сказал. Это первое слово. Вы заметили? Это первое слово Иисуса. Все остальное протекает от этого первого стиха, третьего стиха. Все остальное блажение, которое он говорит дальше, протекает от этого. Потому что дальше говорится, блаженны, плачущие, ибо они утешатся. Потому что если ты будешь осознавать свою нищету, ты будешь плакать. Многие из нас, мы слишком довольны, когда в тем времени, когда нет чем довольствоваться. Мы слишком довольны, когда нет чем довольствоваться. Мы слишком спокойны и самоуверены, когда мы гибнем, мы погибаем, мы пропадаем, а мы думаем, что у нас все нормально. Еще сидим ноги на ноги. Горе нам! Если бы мы видели то, что Иисус видел, если бы мы знали, что Иисус знал, пора нам плакать, пора нам кричать, пора нам взывать. Боже, у нас нет пробуждения, у нас нет Твоего движения, у нас нет того, что надо. Господь, пошли в небо. Пошли! Человек, который нищий духом, будет плакать. А написано, что плачущий утешится. Человек, который нищий духом, будет кроткий. Потому что написано, блаженные кроткие, ибо они наследуют землю. А потом, 6 стих, послушайте внимательно. Блаженные алчущие и жаждущие. Это вторая половина как бы. Алчущие и жаждущие правды. Ибо они насытятся. Что такое правдитуд? Правдитуд обозначает праведность.
Это как праведность Божья. Это как Царство Божье. Но мы, как верующие, как представители земли, как представители, вернее, Царства Небесного, разве мы не жаждем правды Божьей? Мы жаждем, чтобы преступность ушла, не правда ли? Мы жаждем, чтобы покаяние пришло на наши улицы, не правда ли? Мы жаждем, чтобы вместо убийства и преступности, чтобы пришло покаяние, праведность Божия, святой образ жизни, не правда ли? Это то, что мы хотим. Зачем тогда у нас есть церковь? Это мы не жаждем правды. Но мы с вами так жаждем правды, вот как это человек, у кого нет машины. А если мы жаждем, на самом деле написано, блаженны алчущие и жаждущие. Не бывает пробуждения без жажды. Не бывает пробуждения без алкания. И только они насытятся. Что мы жаждем? Мы жаждем Твое движение, Господь. Мы жаждем, чтобы на нашей улице люди кались массами. Мы жаждем, чтобы се знамения видеть. Мы жаждем многомиллионные аудитории. Мы жаждем Твое проявление, Твое царство. Вот то же самое, что мы нищие. Человек, который не будет нищий, духов не может жаждать. И я вам скажу, пробуждение это не случайность. Пробуждение не приходит случайно. Слушай, напишите мои слова. Ты не сможешь ничего родить, чего ты не носил. И это факт. Точно таким же образом, как ты не можешь родить ребенка, вот мама, женщина, никто не может родить ребенка, который он не носил. То же самое в духовном мире. Мы хотим пробуждения, где твоя бременность. Пока ты не подносишь, пока ты не будешь носить это пробуждение, ты просто кимвали, короче. Пустые, которые кричат громче всех. Носить через жажду, через халканье мы носим эту бременность, то, что мы хотим. И слушай, то, что ты носил, именно это и ты родишь. Если ты носил машину, именно машина и тебе будет. Но если ты понесешь пробуждение в сердце, в духе, пробуждение придет на твой путь. О чем ты жаждешь? О чем ты жаждешь? Иисус понимал, что это такое. От Матфея 9:36. Откройте, пожалуйста. От Матфея 9:36. Я быстренько. Здесь написано. 9:36. Иисус, видя толпе народа, Он жалился над ними, ибо они были изнурены и рассеяны, как овцы, не имеющие пастора. Иисус видя нищету этих людей. Он жалился над ними из-за нищеты. У них нет пастора. Чего у нас нет? У нас нет пробуждения. У нас нет церкви. У нас нет роста. У нас нет ничего. Иисус это видел. Даже Иисус, Он не просто учил, Он жил этим принципом. Он говорит, что молитесь Господина жатвы, чтобы Он послал делителей. Он говорит, мне не хватает, этого нет. Я не могу обмануть себя. Иисус жаждал. Он видел свою нищету в этом направлении. И Он жажда его. Он скорбел об этом. Это именно жажда, именно твою нищету, которую ты осознаешь, порождает в тебе сострадание. Желание молиться. Желание кричать. Молитесь, Господин. Почему? Потому что Он видит нищету этого. У них нет пастора. Они как овцы без пастора. Алло, из какого ты города? Из какого ты района? Из какой ты церкви? Пробуждение не случайность. Большими буквами напиши это себе. Пробуждение не случайность. Нужно выносить и родить пробуждение.
Сестра Катлин говорила сегодня, нужно заплатить цену. Это не башни, не надо думать, что какая-то страшная цена. Нет, Иисус говорит, блаженны нищие. Если человек на самом деле нищий, он заплатит любую цену. Если он осознает свою нищету, он дойдет до любого расстояния. Иисус говорит, он, видя толпе людей, жалился над ними. Ему плохо от этого. Когда тебе последний раз было плохо от того, что у тебя церковь так медленно растет. Когда тебе последний раз было плохо от того, что в Киеве живут 4 миллионов человек, а в нашу церковь ходит всего лишь 6 тысяч человек, а мы думаем, что у нас чего-то есть. Горе нам, значит. Каждый раз, если человек действительно алчущий и бременный по истине, есть наркоман в зале, Бог исцеляет наркомана, положи руку на себя, я разрушаю эту оковы наркотики над тобой. Именем Иисуса, дьявол, выпусти его на свободу. Когда ты видишь наркоманов, алкоголиков, когда ты последний раз плакал и взывал Богу в рыдание, бессонные ночи, говорю, Боже, ты же есть Бог на небе и на земле, прояви твою славу. Если вы есть члены церкви Слова Веры, я прошу вас, заберемените со мной за спасение Украины. Зачните вместе со мной. Давайте примем это решение с этой конференции. Что мы не будем спокойно больше смотреть на автобусы, переполненный автобус, который идет весь ад. Что мы больше не будем спокойно смотреть на эскалаторы в метро, которые идут вглубь, как преисподней. Но будем взывать от души, будем плакать внутри духом, скорбеть. Боже, пошли пастыры. Боже, спаси этих людей. Боже, яви твою славу. Пускай твое царство, твой дом больше не будет пренебрегаемый больше дьяволом и миром. Вот отношения людей, которые хотят пробуждения. Из присутствующих, кто действительно отцы. Хотите видеть славу Божьей пробуждения на Украине. Но вы понимаете, о чем я говорю? Давайте зачнем это пробуждение. Давайте понесем это бремя. Давайте позволим Духу Святому принести эту жажду, это бремя в наш дух. Если мы не понесем, мы его не родим. Галатам 4:19. Откройте, пожалуйста. Галатам 4:19. Галатам 4:19 говорит: дети мои, для которых я снова в муках рождения, доколе не изобразится в вас Христос. В муках рождения. Слушай, и Павел не получил от этих детей эту церковь от наследства, от кого-то. Он родил их, он родил их. Первое послание Коринфянам. 1 Коринфянам 4:15. То же самое. 1 Коринфянам 4:15. Посмотрите, пожалуйста. 4:15. Поймите, братья, все, что у нас есть в физическом мире, это результат того, что мы носили вчера. Встаньте сюда, сестра София. Вы говорите по-английски? What is your name and your profession? Вы не говорите по-английски. Я говорю по-русски. Это ваш язык. Но вы не говорите на моем. Единственная причина, почему я говорю по-русски сегодня, это потому что у меня было бремя говорить вчера. Она не говорит по-английски сегодня, потому что вчера это бременности не было у нее. Она не родила. Все то, что у тебя есть в твоей жизни сейчас, физически, это результат того, что ты носил вчера. У кого есть диплом высшего образования, вуза, это потому что вы вчера учились. Вы жаждали, вы пошли. А у кого нет, потому что вы этого не носили вчера, поэтому вы не родили это сегодня.
Так что все, что мы имеем в физическом мире сейчас, это результат того, что мы носили в духовном вчера. То же самое будет с пробуждением. Я молю, чтобы Дух Святой понял, дал вам понимание того, что мы говорим. Многие люди приходят сюда за 5 лет. Обычно каждый год у нас, когда у нас был год, у нас было 1000. 2 года у нас было 2000. 3 года у нас было 4, у нас было 4000. Но в этом году нас уже, я люблю говорить 6000. Но люди в нашей церкви знают, что это больше намного. Но 6000 это те, которые собрались здесь в новом году, когда мы собрались все наши церкви в Киеве. Люди спрашивают, откуда это? Ты не можешь ничего иметь просто так, случайно. Сегодня надо носить. Зачинать надо. А потом это выйдет наружу. Это 1 Коринфянам 4, какой я говорил? 15. Ибо хотя у вас 1000 наставников во Христе, но немного отцов, я родил вас во Христе Иисусе благовествования. Я родил вас. Я родил вас. Я родил вас. Я родил вас. Тебе придется рождать тех, которые ходят в твоем городе. Эти миллионы, если мы хотим, чтобы они пришли, нам надо ощущать эту нищету. Боже мой. Нам надо в алчане и жажде, Господь, спаси их. Боже, помилуй их. Как это придет? Вы знаете, вы думаете, какой результат это будет, если я буду жаждать, если я буду это самое... При чем тут пробуждение? При чем тут? Потому что это действие Духа Святого. Это действие Духа Святого. Иисус говорит, что блаженны нищие, ибо они наследуют Царство Небесное. Их не есть Царство Небесное. Нам уже объяснили вам, что это значит, вещи Царства становятся реальностью. Мы имеем власть в Царстве уже здесь на земле. Это, кроме этого, жажда и алчание по правде открывает дверь Духу Святому прийти и действовать. Вы помните, когда до того, как Бог проговорил в Деянии Бытие, да будет свет и так далее, что, вы знаете, что во 2 стихе случилось? Был Дух Святой, который носился над землей, как инкубировал, инкубировал землю. Во время алкания и жажды, это есть то, что Дух Святой делает. Не просто работа над тобой, но и над этими местностями, над которыми ты носишь временно. И не бывает того, что у тебя будет беременность без родов. И однажды произойдет роды. Бог скажет, да будет! Потому что уже было время, период пошло. И когда время родов приходит, ад не может его остановить. Никакой бес и дьявол и... Очень часто люди говорят, у меня вот город слишком тяжелый, слишком атеисты там, или экстрасенсы там, штаб-квартира прямо. Поэтому невозможно тут иметь такая церковь. Кто-то говорит, на Украине нельзя иметь, люди не каются больше, уже все перенасыщены. Или в Америке нельзя иметь такие церкви. Слушай. Псалом 125, по-моему, написано, те, которые в слезах сеют, они жнут радостно. И те, которые сеяли в слезах, они придут обратно, нося снопы их радостно. Не бывает человека, чтобы он сеял в слезах, и чтобы он не возвращался, нося снопы. А снопы
Это уже не семья. Это уже много, это уже урожай. Не бывает так. А что такое слезы? Что кто посеет слеза? Слезы – это человек, который... Ты не можешь слезить, если ты не обнаружишь свою нищету до того. Это люди, которые жаждали. Это люди, которые сели в слезах. Это люди, которые носили бременность. И Бог говорит, что они возвратятся радостно, но сейчас напей. Кто ты сеет слеза, пожнет радостно. Нет исключения Слову Божьему. Слово Божье не говорил, это так, только на Украине или в Америке, или в Киеве только. Нет исключений Слову Божьему. Но в Киеве и на Украине я чувствую в моем духе, что пришло время посещения Украины. Наше время посещения пришло. И мы будем держаться за Бога. Пока ты не будешь двигаться, Господь, мы тебя не опустим. Пока ты не будешь что-то делать, Господь, мы не будем довольны. Пока ты не начнешь пробуждать нас, Господь, все, мы тебя не опустим. Что такое бременность? Давайте я вам объясню некоторые признаки бременности, бременного человека. Бременный человек, женщина, они знают, вы подтвердите. Когда человек беременный, весь организм начинает работать. Все меняется. Вкус меняется. Цикл прекращается. Самоощущение меняется, потому что весь организм тела начинает теперь работать только в направлении этого ребенка, или как это, плода, этого плода. Все организм, слушай, если мы с вами зачнем Украину, что Господи спаси Украину, все твои проекты, все твои мысли, все твой образ жизни будет только целенаправленно в этом направлении. О, Господь, как бы спасти Украину? Что еще мне делать, Господь? Все твои молитвы будут в основном об этом. О, Господи, сделай что-нибудь. Члены Церкви Слова Веры, я прошу во имя Иисуса, присоединитесь. Давайте зачнем нашу страну для Господа, что здесь мы увидим Божью славу. Здесь Царство Божье натурально придет на землю, на Украину. Здесь будут миллионы покаяться. Здесь дождем будет изливаться чудеса и знамения. Иначе не будет. Боже, мы ждем Тебя. Боже, мы ждем Тебя. И пускай наши все мысли, пускай все наши действия, пускай наши все проекты, пускай наши все деньги идут только в эти цели. Потому что когда человек беременный, все его факультеты, функции, органы идут на эту силу. Вы понимаете меня? Когда человек беременный, не надо голодать. Вы слушаете меня? Не надо специально голодать. Даже порой желание кушать пропадает. Некоторые из нас говорят, о, я назначаю пост, вот у меня будет пост, у меня тяжело, когда будет. Если у тебя есть время, если ты действительно алчишь и жаждешь, и порой не хочется кушать. А ты хочешь только видеть Божью славу. Ты хочешь, чтобы Бог двигался и все. Порой женщины беременные, они знают, они не могут спать ночью. Потому что это плод не дает им покой. Если у тебя бременность, если плод какой-то в твоем чреве духовном, зачем не те, как это плод? Если ты действительно, мы говорим, мы все говорим, мы хотим править. Но если есть плод на самом деле, порой ты не сможешь спать. Ты будешь спать, ты будешь видеть сон. За последнюю неделю я сплю, я вижу сон, что тысячи людей вокруг меня. Я сплю, я вижу, что я проповедую. Макеремо тамаката муру бакобо босантоя. Когда ты воистине бременный, иногда ты не сможешь спать. Ты спишь, ты встаешь ночью, Боже, спаси Украину. Спаси Украину, спаси Киев. Мабабаборо, Катабахасая, Мабабосика. Пошли твой дух. Двигайся над нашей страной. Носи, Господь. Носи, Господь.
Ты разговариваешь с людьми, может быть, о мирских вещах или о чем-то. Ты только об этом можешь говорить. Потому что у тебя плод. Они говорят о колбасе и о сале, ты говоришь о пробуждении. О, если бы Бог двигался. Если бы Бог двигался, пускай спасаются наркоманы, пускай спасаются алкоголики, пускай ученые приходят, пускай депутаты приходят. Боже мой, сделай это. Боже мой, двигайся. Духовное зачатие. Братья и сестры, давайте будем это делать. Дадим место Духу Святому, что мы нищие, Господь. Мы нищие за Твоей славы. Мы нищие за Твои чудеса. Мы нищие за настоящую церковь и вещи Царства Небесного. Что еще нужно? Человек испытывает. Вы знаете, есть такое понятие, когда мы говорим, есть ребенок бьется. Есть такое. Если человек действительно имеет бремени, если вы бремени, это ребенок, это плод будет не даст вам покой. Будет давать вам знак. Иногда ногу туда, руку туда. Это значит, духовном образно говоря, он говорит, иди туда, евангелизируйся. Иди туда, молись. Иди туда, пости. Иди туда, раздавай анкеты. Иди туда, проповедуй на радио. Иди туда, стучи туда. Иди туда, представители района. Иди туда, миру. Иди к глава администрации. Иди к президенту за заявление. Пиши письмо туда, пиши письмо туда. Ребенок бьется. Бьется ребенок. Потому что плод есть. Ты думаешь об этом постоянно. И ты не можешь вот так жить и думать, чтобы Дух Святой не работал. No. Дух Святой, я доверяю Ему. Ты не можешь вот так мыслить, чтобы Дух Святой не работал. Он же не паралич. Дух Святой действенный Дух. Если ты действительно бременный, ты не можешь скрыть эту бременность. Есть некоторые люди, которые говорят, мы ждем пробуждения, Господь. Пробуди Украину, пробуди Киев, но чтобы никто не знал, я стесняюсь. Соседям стесняюсь сказать. Ерунда, это значит, ты вообще шутник. Это значит, у тебя вообще нету беременности, нету жажды, нету ничего. Вообще, ты вообще обманщик, самый настоящий. Ты себя обманываешь. Еще и соседи, и еще твою церковь. Если человек по-настоящему беременный, ему все равно, кто смотрит на него. Если я беременный с тем, чтобы Украина спаслась, я это говорю повсюду. Думаешь, что я сумасшедший, думаешь, что я с ума сошел, это твоя проблема. Вы думаете, что это зря меня ненавидят посредством массовой информации? Я кричу везде. Я буду кричать. Слушайте, дьявол. Пока дети колятся на Украине, я буду кричать. Я буду воевать. Я буду проповедовать. Я буду бежать. Пока дети колятся, умирают школьники, умирают талантливые дети, я буду молиться за спасение Украины. Я буду взывать Богу. Я буду жаждать это пробуждение. Я буду бременный. Я скажу, Боже мой, спаси этих людей. Пока мужья уходят из дома, разводятся, бросают детей, бросают семьи, потому что они пьют, алкоголики. Пока измена идет как нормально, пока гражданский брак идет как норма, я буду кричать, пока заря пробуждения не зайдет над нашей страной. Я буду кричать днем, я буду кричать ночью, я буду молиться, я буду кричать по телевидению, по радио, на массовой информации, что Украина спасется. Услышь слово Господне, услышь слово Господне, услышь слово Господне. Пророк Иеремия говорит, о земля, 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 услышь слово Господа. Имея подобное пророку старого времени, подобное пророку Ветхого Завета, мы жаждем присутствия Божьего, мы жаждем, чтобы народ услышал слово Господне, и мы кричим подобные они. О, Украина, Украина! О, Украина, услышь слово Господне! О, Украина, услышь слово Господне! Киев, услышь слово Господне! Мы не можем это
скрывать. Мы не можем стесняться, потому что мы хотим чего-то хорошего. Мы не можем бояться, что нас назовут фанатиками, потому что я хочу спасти человека, кто погибает. Если ты меня назовешь фанатиком, пускай я буду фанатиком 1000 раз, только бы, чтобы радость пришла в эту семью. Только бы, чтобы этот ребенок освободился. Только бы, чтобы этот муж вернулся к жене. Лишь бы Бог явился. Назови меня как хочешь. Фанатиком 1000 раз. Но я беременный. Я не смогу никуда деть эту беременность. Я не могу стесняться этой беременности. Это моя жизнь. Я жду какое-то рождение. Ой, будет пробуждение на Украине. Мы ждем это рождение, и это рождение произойдет. Когда человек беременный, дорогие мои, он носит эту беременность повсюду. Вы знаете, есть некоторые из нас, которые мы говорим, сегодня хочу пробуждение, а завтра я вообще уже не знаю, что я хочу. Женщины, если вы беременны сегодня 6 месяцев, можете ли вы сказать, вот, я положу в квартире, мне надо ехать в метро, да, значит, не надо на свидание, значит, надо срочно, я положу эту беременность дома, и я пойду на свидание. Если человек на самом деле беременный, он не может говорить, что вот, я положу куда-то, я устал, значит, я хочу отдохнуть, передышать что-нибудь. Не бывает. Если ты беременный, ты не хочешь расстаться. Знаете, если ты забиваешь иногда, ты себе напоминаешь, говоришь, нет уже пока. И ты берешь это, то есть ты, как беременность с женщиной, ты связываешь себя с этой силой, с этим плодом, с этим ребенком, который ты хочешь родить. Это моя судьба. И пока это не произойдет, нет, не сдамся. Духовное зачатие. Духовное зачатие, друзья. Духовное зачатие. Когда человек беременный, у него уже нет собственной программы или воли. Когда вы последний раз видели беременную женщину, чтобы она бежала 100-метровку. Вот она и олимпийский чемпион. Когда она беременная, она уже не может быть чемпионом больше. Потому что уже не она диктует себе, что вот мне надо вот кросс теперь побежать или спринт теперь побежать. Когда человек беременный, он не делает то, что он хочет теперь. Слушайте. Теперь ему диктует это плод. Если женщина захочет прыгать, я тут, нельзя, я понял. Если вы действительно беременны, вам некогда грешить. Вам не до этого. Вы хотите грешить? Вы говорите, нет, я не могу себе это позволить. Украина должна спастись. Беременна не позволяет. Беременность не позволяет. Вы хотите делать такие лишние, такие болтовня, такие лишние разговоры? Я не могу, поэтому я не могу идти в гости больше, чем 2 часов. Потому что я не могу там видеть, чтобы просто говорить какие-то говори. Никогда для этого. Души гибнут. Когда вы действительно беременны, у вас нет времени для этих плоских вещей. Вот надо на созидание, на дискотеку, на это там. Ерунда! Потому что все ваши мысли говорят, нет, Украина должна спастись. Нет, церковь должна расти. Церковь должна размножаться. Нет времени для этого. Я должен спасать наркоманов, как я. Я должен спасать алкоголиков. Я должен спасать старых, как я. Я должен спасать женщин. Я должен это делать. Я должен распространять Божье славу. Это все твое движение регулируется и согласуется с этой беременностью. Спросите у женщин. Они не могут просто двигаться, как они хотят. Это с позволением беременности. Давайте зачнем пробуждение на Украине. Давайте зачнем. Я бросаю вам заявление, давайте зачнем.
Я помню, когда я приехал в сюда, в Киев, я ходил на улице, я даже не хотел быть пастором, ничего не хотел. Я просто ходил по улицам, и мне жаль, что в Киеве нету тысячной церкви. Была пастор Генри, у него церковь была около 2 года. У него была большая церковь, где-то 500-700 было тогда. Но я просто ходил по городу, и мне жаль, что сколько людей на автобусах, в метро, это самое, и они нету, в церкви, они не спасены. Я просто хожу по улице, каждый день говорю, Боже мой, махата бикитаба, катабоко, бакабаба, и ламакуду кураба, хата бакабаса. Я, конечно, вот так не кричу, вот так громко на улице. Я при себе молюсь. Но я хащу внутри. Я жаждусь внутри. Я взываю внутри к Богу, Боже. Вы знаете, даже я дошел до такого, что я ходил в метро, чтобы поближе, когда тесно так, я рад. Пускай меня притесняют. И я зато прикасаюсь к ним, говорю, Боже, вот я прикоснулся к этому, а тебе этого спаси. Поведи их в какую-то церковь, Боже мой. Пожалуйста, дай им понять, что есть жизнь вечную, чтобы они не шли в ад. Боже мой. Когда я пускал по метро, эскалатор политехнического института, я там жил. Длинный. Я говорю, Боже мой, сколько из этих людей спасен? Сколько из них идет в рай? Неужели все эти люди идут в ад? Боже мой! Я не пастор, я не хочу быть пастором, но Боже, сделай что-нибудь. Давай что-нибудь. Я дошел до такого, что когда у меня нет работы, я купил многократные билеты на автобус, метро и так далее, все виды проездные. И я ездил по Бошиговке, я говорю, просто ничего, никуда не надо ехать. Я просто сидел и говорю, Боже, Боже, спаси этих людей, я прошу тебя. Пускай твоя благодать покроет их. Приведи их. Однажды я прошел мимо стадиона, там торговля была, они продавали, что в 93-м году все продавали. И все так просто бегут. Нету смысла жизни. Я говорю, Боже, эти люди умрут без Христа. Это беременность. Я даже не знал, что это такое тогда. Просто мне было жаль. Просто я хотел помочь людей. А потом, когда Бог мне сказал, начни церковь, я говорю, я никогда в жизни. Оказывается, что то, что я делал, это было правильно. В плане Божьем это было. Теперь я это понимаю. Но вы знаете, моя проблема? И пускай это не будет ваша проблема. То, что со мной случилось, пускай это с вами не случится. Когда я уже нашел церковь, у меня это был первый год всего лишь. После первого года, у меня уже было 1000 человек. Я забил все то, что я раньше делал. Я теперь уже занят пастор, я туда теперь уже принимаю людей. Я начал заниматься теми, которые уже есть. Не когда теперь ходить по автобусам, не когда теперь жажда, не когда теперь это самое. Но я молюсь все еще за людей, но уже не так, как было. Валентина Григорьевна, никто из них не мог ходить со мной спокойно в метро, на улице. Потому что когда я прихожу вместе с ними, на улице, автобусе, или трамвай, они меня не находят. Они хотят пообщаться с пастором, а меня нет, я пропал. Я пропал среди толпы. Я сам пешком с ними раздаю эти брошюры. А они смотрят. А где пастор? Я говорю, слушай, чего вы смотрите? Возьмите брошюры, возьмите пригласительные. Тоже не смотрите на меня. Бегите и тоже раздавайте всем. И они тоже самое делали тогда. Куда пропал этот огонь? Куда пропал эта жажда? И церковь слова веры. Где вы? No. Мы возобновим эту жажду. Возобновим этот огонь. Возобновим эту ревность. Возобновим жажду в покаянии и увидеть славу Божию на Украине. И это будет, братья мои. Это будет. Мы не можем позволить, чтобы у нас был взрыв. Или как это? Взрыв. Это у меня состоялся взрыв. Аборт. Несознательный аборт. И я уверен, многие из вас, братья и сестры, точно как и я,
Ve gareli vota. Ve nasili bremenos. Poste takuje je propovedi. No vasia vremenos moja bitlilas adin den. Ele dva dnia. Ele adim meses. A potom i sref takshe. Te peresta lizabili. Te peruje zabota. Te peruje suyeta. Te peruje zanya tosti. Da pamojet nam Богу. Давайте поднимем наши руки и скажем: Господь, мене дадим этому бременности серваса. Боже, дай мне, чтобы это не сорвалось. Помоги нам, чтобы это не сорвалось. Помоги мне, чтобы это не сорвалось. Помоги мне, Боже, донести до конца это пробуждение, это бременности. Аминь. Слушайте. Еще одно, что вы должны знать о беременности. Беременность никогда не бывает одним размером. Размер беременности постоянно, от маленький, от медленно увеличивается. Слушайте меня. Если ты действительно беременный, если раньше ты думал: Боже, приведи 100 человек в церковь. Теперь ты начинаешь говорить, со временем ты говоришь: Боже, спаси 1000. Со временем ты начинаешь говорить: Боже, спаси 2000. Спаси 3000. Ты будешь расти. Это жажда. Это беременность будет тебе давать больший размер. Твои размеры увеличиваются. Твои желания увеличиваются. Твои потребности увеличиваются. Раньше я только хотел спасти 1000 человек. Теперь я молюсь за спасение всей Украины. Беременность растет. Не позвольте аборту произойти. Я прошу вас. Если я говорю, что растет беременность, это значит, если беременность растет, тем больше бремя на тебе растет, нагрузка. Если это значит, если ты молился раньше один день за Украину, Господи, спаси Украину с утра, если ты растешь, эта беременность растет, теперь ты начинаешь молиться 2 раза в день, 3 раза в день. Скоро ты начинаешь молиться за пищу. Господи, благослови, освети эту пищу. И, Боже, спаси Украину. Господь, молись за церковь. Исцели этого человека. И, Господи, спаси Украину. Ты начинаешь везде молиться: О, Боже, только спаси Украину. Ты ложишься спать: Господь, сохрани меня, разбуди меня утром. Но, Боже, не забудь спасти Украину. Ты встаешь утром: спасибо, Господи, что ты разбудил меня. Но, Боже, тоже не забудь спасти Украину. Вот такой беременность растет. Беременность. Это не значит, что каждое время, сейчас, 2 часа стоят: О, Боже, спаси Украину. Не. Одно слово хватит. Это зависит от того, как твое сердце горит за это. Одно слово хватит: Боже, спаси Украину. И все. Может быть, другое время будет час, другое время будет 5 минут, другое время будет 2 часа, другое время только одно слово. Это хватит. Но ты не забываешь это. Ты несешь это, пока ты не увидишь это. Теперь мы подошли к месту, где это рождает, где рождение. Мы подошли, где будет рождение. Как происходит роды? Братья и сестры, у разного, если это пробуждение, мы не можем говорить 9 месяцев, или 1 год, или 2 года. Бог знает. Это Бог знает. Но то, что важно, не расстаться с этой беременностью, пока ты не родишь. Не дать место зрелу. И я думаю, что от чего это зависит? Это зависит от того, насколько это место, за которое ты молишься, за которое ты носишь беременность, насколько долго дьявол держал это место, насколько опоры и оплошности дьявола сильны на это место. Если не очень сильно, то беременность, если это серьезная, настойчивая беременность, но может быть месяц или 2 месяца, и у тебя уже пробуждение, или год, или полгода, или 9 месяцев уже пробуждение. А если очень долго и сильно, иногда это может быть год, 2, 3, но самое главное, не позволить этому беременности. Но заметьте, если вы действительно беременны, может быть даже не будет рост в начале. Ничего нету признаков. Если женщина говорит: я беременна, моя жена пришла ко мне, говорит: я думаю, что я беременна. Я сколько? 2 недели. Я говорю: дай покажи.
Я ничего не видел. Оказывается, что в это время еще не видно. Бывает такое, что раньше человек вроде бы очень расти, а худеет сначала. Но не обманывайтесь. Со временем обнаружишь. Обнаружишь. Выйдет наружу. Знаете, я вам расскажу свидетельство одно в Нигерии. Один человек, пастор, который говорил 4 года тому назад, у него было где-то 100 человек месяц или 2 месяца, и он говорит, что я думал, что у меня все нормально. И люди, кто говорили, что у меня все нормально и так далее. Он говорит, однажды Бог мне сказал, нет, все, начни действительно жаждать и просить и так далее. Знаете, когда он начал, он это делал много раз, вроде бы нет видимых результатов. А потом Бог просто побудил ему в сердце снимать здание и сделать собрание на всю ночь. Собрание на всю ночь. И первую ночь они собрали где-то, 500 человек и так далее. Он обрадовался, слава тебе, Господь. Но когда время родов пришли, Бог только за один раз. Вы знаете, они снимали зал, стадион. Вы знаете, сколько пришло? Потому что время родов уже прошло. Пришло 120 тысяч человек. А он говорит, потому что я носил беременность до того. Это уже просто роды. Когда время родов проходит, ты ничего не видел раньше. Тут уже целый ребенок живет. Она прорвается. Если это время родов, спросите у женщины. Хочешь, не хочешь, женщина уже не может лежать спокойно. Если время родов пришло, она уже не может бегать туда-сюда. Даже сидеть не может спокойно. Спать уже не может, ничего. Все, ребенок должен быть. И когда ты беременный страной и так далее, Бог начинает делать за один день то, что ты не мог делать раньше за год. Когда время родов приходит, если за 5 лет у нас 6 тысяч человек, за один год у нас будет больше, у нас будет это все за один год. Представляете себе, что это такое? А за один год у нас будет то, что людей бывает 10 лет. Значит, роды пришли. И когда у них роды пришли, у них было 120 человек один раз. А потом, в следующий раз, это было в ноябре, и они собрались сначала в декабре, а потом в январе у них было уже 224 тысячи людей. А потом через следующий ноябрь, это уже было 325 тысяч человек. От собрания к собранию. И в следующий декабрь уже было 426 тысяч человек. А в следующий январь уже было 1 миллион человек собрано. В прошлый раз они собрались, уже было, в декабре 98-го, вот в прошлом месяце, 2 месяца назад, они собрались в Нигерии. Это было самое большое христианское собрание в мире, которое было в истории христианства. Он говорит, что время родов пришло. Вы знаете, сколько собралось? Потому что Нигерия стоит на Атлантический океан, берегу, покрыты людьми. Некоторые говорят, что там было 7 миллионов 200 тысяч человек. Но они посчитали это на 5 миллионов 200 тысяч человек. Это в книгу Гиннеса входит. 5 миллионов минимум собрались. Это почти весь город. Когда вы посчитали, сюда приезжали Гименес, Гектор Гименес, вы слышали, из Аргентины. Он говорит, что он поднимался на крыше дома, чтобы просто молился. Каждый день Боже спаси Аргентину. Он сел на трамвай и ездил по всему городу, спаси Аргентину. Он говорит, ничего не было. Год, 3 месяца он это делал. И на 3 месяц у него было 500 человек в церкви. Бог ему просто открыл какую-то дверь сверхъестественно. И на следующий день он проснулся, вместо 500 человек, через месяц у него уже было 5000 человек. Через год у него уже было 15 тысяч человек. Что делает, когда мы носим беременность, духовные зачатия? Время родов придут.
То есть, знаю про Робертс, да? Эван Робертс из Великобритании, Шотландии, это самое, Уэльса. Ему было 17 лет. Он видел нищету, бедность, и он видел, беззаконие своего народа. И он начал говорить: Господь, дай мне вилса, или я говорю, дай мне вилса. 17 лет, он говорит: дай мне 100 тысяч душ. И за 3 года Бог спас миллионы душ. То все бары и рестораны позакрывались. Потому что 17-летний ребенок жаждал. Вы слышали, наверное, о Джоне Ноксе, который говорит: дай мне Великобританию, или я умру. Не, Шотландию. Дай мне Шотландию, или я умру. Молится так: дай мне Шотландию, дай мне Шотландию. Это самое, королева Великобритании, Виктория II, она говорит: я больше боюсь молитвы Джона Нокса, чем армию Великобритании и Франции вместе взяты. Бог сделал такое пробуждение в Шотландии, что само государство, постановление правительства ему сделали, когда он умер, памятник. Потому что он принял пробуждение. Ему установили памятник, само государство, за счет государства. Вам считали сегодня то, что Джон Уэсли сказал. Джон Уэсли говорит: дай мне 100 человек, которые не боятся ничего, кроме греха. Которые ревностны для Господа. И я возьму всю Великобританию и империю, английскую империю, или как это, Великобританскую империю, тогда была у них империя. Бог дай ему 100, и он взял не только английскую империю, он взял весь мир. Братья мои, жажда, духовная беременность. Как это будет? Последнее место Писания прочту. Евангелие от Луки. 34-37. Евангелие от Луки. 1 глава. 34-37. Братья и сестры, я вам говорю, что когда я начал это делать, Бог мне вложил на сердце, что делать, чтобы видеть пробуждение в Киеве. Я прошу вас, если Бог дает вам на сердце поддерживать нам финансы, вам не нужны. Я никогда не спрашивал финансы. Все люди, которые в нашей церкви знают, я никогда не думал, что это важно. Если Бог хочет, даст, если Он не хочет, Он не даст. Но теперь, когда Бог мне открыл глаза на то, что Он хочет, чтобы я делал, я обнаружил сразу, что у меня нет ничего, чтобы это делать. Но я знал, Бог это сделает. И Бог мне сказал: подними, делай это объявление в церкви. И подними людей, которые хотят. И я доверю людям деньги, я принесу им деньги в руках, которые будут верны. И я просвечу их, я подниму их, и они будут финансировать это дело. Они будут... у Бога нет проблем. Давайте прочитаем еще от Луки, 1 глава, 34. Мария же сказала ангелу: как будет это, когда я мужа не знаю? Как будет это? Моя тоже думает: как это произойдет? Я не знаю, как это, я даже не вижу шансов. Не надо, чтобы ты видел шансы. Не надо. Как будет это, когда я мужа не знаю? Тебе не надо иметь деньги. Тебе деньги не нужны. Имей беременность. Когда время рожать придут, деньги сами будут искать тебя. Ты говоришь, что я не могу проповедовать, у меня нету красноречия. Брось это. Тебе не надо красноречия. Имей беременность. Когда беременность придет, речь последует. Я настолько бесстеснительным человеком, что если ты меня поднимешь в классе, чтобы сказать, как меня зовут, я начну плакать. Я стеснялся до такой степени, что вы знаете, в каждой школе есть, в обществе есть столовая, когда нужно самому пройти, взять этот поднос и пройти, взять тарелку и так далее. Я настолько бесстеснительным, что я никогда не мог пройти, чтобы взять поднос, тем более тарелку взять, чтобы кушать. Я лучше умру голодным, чем пройти его, как все, и взять поднос или выбирать пищу кушать. Тем более говорить, проповедовать.
Ça y est, appelé l'autre vie. Nous, il y a un où j'ai, non, mettre veste là. Non, vous montrez que j'ai été il m'est bremenost. Tu divises ce box de l'estabor. Tu divises ce box de l'estabor. Ty говори, а у меня нету знакомых известных проповедников или известных миссий или церквей на Западе. Ерунда. Они тебе не нужны. Имеют бременность. Они сами будут тебя искать. Мария же сказала ангелу, как будет это, когда я мужа не знаю. Ангел сказал ей в ответ, Дух Святой. Это Дух Святой дает бременность это. Это Дух Святой дает желание. Это Дух Святой дает осознание того. Вообще то, что вы уже в этом зале присутствуете. Вы думаете, что вы сами пришли сами по себе? Привет. Есть 1000 мест, куда можно было прийти вместо, чтобы прийти сюда. Дух Святой производит и хотение, и желание. Написано Дух Святой. Позовите ваши прославления, скоро я. Дух Святой найдет на вас. Аминь. Дух Святой найдет на тебя. И сила Всевышнего осенит тебя. Поэтому рождаемое святое назовется Сыном Божьим. Рождаемое святое. Дух Божий найдется на тебя. Братья и сестры, это работа Духа Святого. Твое счастье, Дух Святой блаженный. Иисус говорит, блаженный нищим. Твоя счастье, Иисус говорит, блаженный алчущий и жаждущий. А что остальное делает? Дух Святой. Написано не воинством и не силою, но Духом моим. Поднимись и скажи, Боже, дай мне беременность. Поднимись твои голоса и по твои руки Богу. Говори, Боже, дай мне Украину или я умру. Дай мне Киев, дай мне мой город. Пробуди меня, Боже. Дай твое пробуждение, дай твой огонь. Молитесь Богу. Молитесь. Славите Господу. Скажи, я открываю свое сердце. Я знаю, что я нищий. Я нищий, Боже. Я нищий духом. Я нищий, Боже. Tu, Боже, что я нищий, я бедный, Боже, дай мне жажду видеть спасение Украины, спасение Киева, Боже, дай мне время. Аллилуйя. Давайте поднимем наши руки, я буду молиться. Отец Небесный, без Тебя мы ничего не можем делать. Я дал слово, которое Ты мне дал. Я старался, мой Бог, чтобы быть верным. И чтобы передать это слово так, как Ты мне это дал.
Bože, ne do Polze, ni нужно было слышать это слово, Боже, если не будет беременности после этого. Но Господь производит и хотение, и желание. И я предаю эти все люди в Твои руки, Дух Божий. Дух Божий, носишь над каждым. Найдись на нас и принеси эту сверхъестественную жажду. Чтобы в метро, в транспорте, в машине мы могли нести это бремя, видеть спасенную Украину, спасенную Белоруссию, спасенную Россию. Мы жаждем Тебя. Я благодарю Тебя, что Ты это сделаешь. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа.